сердце матери. Легенду мне однажды рассказали, прекрасную и горькую, как были, о матери, которую предали, которую любви огонь спалил. Однажды ее сын в пылу признанья, взаимности у девушки моля, любое клялся выполнить желание, красавицу без памяти любя. Задумалась девица на мгновенье. Ты сам сказал, смотри, не пожалей. Так значит, ты готов к повиновенью. Неси же мне сердце матери своей. При этом слове содрогнулось небо, и парень отступил ни жив, ни мертв. Он будто бы и был, а будто б не был. Он словно из воды шагнул в костер. Вошел он в дом, как будто лег в могилу, а мать встречает ласково его. Печален ты, случилось что-то, милый, чем снять мне тяжесть сердца твоего? Сын рухнул наземь, ноги не держали, всей тяжести лежащей на плечах. Причину он поведал ей печали, и в первый раз увидел мать в слезах. Она мою отдать просила сердце, ну что же, сын, его ты забери. Не жалко для тебя мне даже смерти. Возьми его, любимый, подари. Сказав слова такие, мать вздохнула, рукой рванула сердце из груди, слабее дар свой сыну протянула. Ну что же, медлишь ты, сынок, иди. От матери, сжимая дар бесценный, в руках дрожащих двинулся он в путь. Любовью пьян и горем пораженный, не в силах страшный дар назад вернуть. Нес таинство любви он сокровенно, всю щедрость благородной земли. Величие нес всех матерей вселенной, которые безвременно ушли. Вот двери открыл он в доме любимой, споткнулся, ногой зацепив за порог, а сердце следило за сыном незримо. Тихо шепнула, ушибся, сынок. Легенду мне однажды рассказали, прекрасную и горькую, как быль, о матери, которую предали, которую любви огонь спалили.